Всем привет, друзья! С этими ветрами невозможно работать. Я уже начинаю подумывать о каком-то каркасике, чтобы, скажем, поставил его, немножко прикрыл и более-менее безопасно работать. Чтобы подлет, конечно же, пчелкам был, потому что, просто из дня в день невозможно открыть улей. Но, тем не менее, нужно смотреть. Сегодня что я буду делать вместе с вами? Пойдем посмотрим ту колоду, как дела там, облетелась ли матка, засеяла ли матка, и, соответственно, улей по соседству. Если где-то что-то не сработало, соответственно, дальше буду принимать решение. Так что всем приятного просмотра, а я иду растапливать дымарь. Так. Мне самое главное увидит пару яичек, образно говоря, и на этом порядок. Так. С какой начну? Здесь они все такие тугие. Так. Колода трещину дала. Угу. Все туго, друзья. Угу. Дожди. Дерево играет. Зазоры минимальные. Вот оно и не дает достаться. Так, пошло потихоньку. Пошло потихоньку. Так. Что здесь? Пока ничего не вижу. Ничего нет. Так, хорошо. Но скажу так, пчелки ведут себя не совсем дружелюбно. Возможно, и есть проблемы. Возможно, и нет матки. Скорее всего, так оно и есть. Посмотрим. Этот еще ветер сумасшедший. Не вижу. Ничего не вижу я. Так, и здесь нет ничего. Никакого намека. Никакого намека на засев. Так. А здесь что? Да, друзья, и здесь тоже ничего нет. И по поведению понимаю, что, скорее всего, что-то не так. Что-то не так, да. Нету засева. Нету матки. Время хорошее, уже должна была сеять. Матку, друзья, особо не ищу, потому что, сами понимаете, это иголка в стоге сена. Нет расплода, нету смысла за ней охотиться. Ее, скорее всего, тоже нет. Так. Все, собираю назад, нету смысла смотреть. Матки нет. Хорошо, сейчас смотрим запаску и даю сюда матку. Вот так вот.
Ставлю все на место. И даю маточку. Так. Эти ветра. Не дают работать. Так, этот раек. Маленький раек. Я его вытряхну, и он пойдет в колоду. Видите, как эти себя ведут? Пока спокойно. Это я ставил вощинку, немножко подстроили. Но взяток никакой не достроили. Так, это старая рамка. Старая рамка. Старая рамочка. Ищу матку. Яйца есть. Друзья, яйца есть. Все отлично. Сейчас найду матку и буду ее забирать. Забирать. Так. Так, здесь не вижу. Ну, как раз пойдет этот отводок, как я вам и говорил, на усиление, на возврат этой колоды. И будут дружно жить. Главное, что здесь матка засеяла. Вот такая подстраховка. Никогда нет уверенности, что сработает два. Да и тем более такая погода. А вот матка. Матка красавица. Накрываю. Вот так вот. Так, мама. Опа. Сейчас я ее крупным планом покажу, эту красавицу. Все, забрал аккуратно вместе с пчелками. Так, друзья, надеюсь, будет видно. Камера фокус. Фокус камера. Смотрите, какая красавица получилась. Это была не плодочка. Сейчас она просто шикарная матка. Хорошо. Хорошо. Но этих уже закрывать даже и не буду. Пускай сейчас обкурю этих и этих. И немножко корвалольчиком брызну. И пускай объединяются. В общем, это такое. Так, все, вот, друзья, рамочки раздвинул. Буду ставить сюда как бы в верхний корпус. Немножко неудобный этот улей, но ничего страшного. Сейчас феромон пойдет. Они к ней подымутся. И через сутки-полторы я ее выпущу. Все будет отлично. Так, друзья, здесь остались пчелки и яйца. Ну, пчелок я сейчас вытрушу. А рамки заберу. Потом поставлю другие семьи. Пускай медок перетаскивает за заставную где-то в лежаках. И будет порядок. Этих обкуриваю, чтобы запахи спутались. И пускай объединяются. Драки не будет, так как одна без матки, вторая с маткой. Тем более дымок. Сейчас они наберут метку. Не спеша. Так. Так. Они уже паникуют. Высыпаю просто в улей, а рамки убираю. Да, здесь такой напрыск пойдет другим семьям на подкормочку. В общем, этот раек
свою функцию сделал. Старая рамка. Как она рассеялась. Ну, немножко уже даже начали кое-какие в ячеечках личинки. Вернее, не личинки, а молочко появляется. Ну да. Так, да. Ничего страшного. Вот так вот. Порядок. Так, улей на бок. Чуть в сторонку и пускай объединяются. Сейчас все пойдут в ту семью. Так, пока пчелки здесь, все они паникуют. Но со временем сейчас начнут подниматься. Да, друзья, можно было сделать все это намного плавнее. Взять, скажем, эти рамки, переставить с расплодом сюда и матку, соответственно, объединить, как я вам показывал в недавнем видео. Но здесь нестандартный, неудобный, как бы такой улей. Если бы это со стандартными ульями, да, понятно, я бы так не поступал. А здесь просто перелетят, будет такой налет. Но я так уже не раз сделал. Все проходит успешно. Самое главное, хорошо продымливать принимающую сторону, сбить с толку. То есть, как я сказал, корвалол, самогон, мята и все. Чтобы при заходе этих пчелок как бы был одинаковый запах. Запах, он всегда играет ключевую роль при объединении. Потому и дерутся. Когда вы им придадите общий запах, они не понимают, чужая, своя пчелка, пропускают. Вот и все. Весь секрет успешного объединения. Только запах. Вот накачают дымом сейчас их. И они не будут понимать, кто там, что там. И этих также. Так, друзья, еще раз повторюсь. Самое главное это спутать запахи, но и никуда не торопиться. Вот эти, которые сейчас сидят здесь в улье, они, конечно же, еще как бы пропитаны маточным запахом, но сейчас они посидят полчаса, час, запах уйдет. Плюс дымок, плюс, можно сказать, еще корвалол, и практически они спутаются и будут потихоньку как бы объединяться. Плавное объединение. Пчелы, которые идут с поля, они могут и сюда примыкать, могут и туда припрашиваться, но они не имеют другого запаха. Они в поле там по цветкам ползали, и, в общем, с нектарчиком, с пыльцой они заходят без проблем. Эти, которые возле матки, им нужно дать время как бы потерять свой запах. Так, друзья, прошло около часа, ну, чуть меньше. Здесь пчелки поняли, что нет матки, поднимается такой шквал пчелок, и все идут в колоду эту. Потихоньку, помаленьку заходят. Все прекрасно. Ну, а пока пчелки объединяются, можно выпить немножко и кофейку. Время, друзья, идет, объединение происходит прекрасно. Самое главное в пчеловодстве, ну, в принципе, наверное, это в любом деле самое главное, это не торопиться. Не торопиться сбрасывать, скажем, пчел друг другу на голову. Не торопиться выпускать матки при любых своих действиях. Кто бы что вам ни говорил, в клеточке пускай посидит. Лучше лишние сутки посидит, чем сразу выпускать, если не уверены. Понятное дело, есть и у начинающих пчеловодов эта спешка, но только у начинающих это как бы оно будет так плачевно, а когда пчеловод где-то поторопился и сделал какую-то оплошность, ему, как я сказал и говорил всегда, эту оплошность исправить легко. Есть запасные пчелиные матки, есть пчелиные семьи, то есть это уже совсем другая история. Начинающим нужно перестраховаться, и то причем не раз.
Я вам в прошлом году показывал подобную манипуляцию с простым ульем. Тоже рой ставил возле этого улья, потому что всякое бывает. Бывает, что где-то повредили даже матку. Если рой первак, плодная матка, упала, ударилась, придавили, плохо засыпали, потерялась. Всегда лучше иметь как бы такие две семейки. Если где-то одна не сработает, либо матку забрать, объединить. В общем, там уже есть место для маневров. Чем, если бы я сразу взял, скажем, там, вырезал все маточники, этот же рой с неплодной маткой заселил сразу же в эту колоду, и, не дай бог бы, эта матка вышла, на облет не облетелась, тем более с этой погодой. Это, вы сами понимаете, они и так, слава богу, что выходят на облет и облетываются. Но, тем не менее, пока такая статистика у меня, можно сказать, практически 50 на 50. Может, чуть-чуть побольше. С облетом есть, что не возвращаются, приходится подставлять другие матки и так дальше. Но это такое, это уже совсем другая история. Так что, друзья, вот такое пчеловодство. Тяжелое, в тяжелый сезон, неудачный сезон 2025 года. Да, и еще один момент, скажем, при любых манипуляциях ваших, при объединении, либо там еще, что вы делаете, когда есть вероятность как бы немножко агрессии пчел, потому что, как ни крути, это по сути две уже разные семейки, все может быть. У меня вроде бы пчелы такие, как бы друг к другу лояльны, но у людей есть и пчелки поагрессивнее и так далее. Соответственно, найти матку и клеточка, изолятор, все-таки ее обезопасить. Потому что даже если где-то немножко пчелки подерутся, скажем, матка будет целая. А если она будет бегать в этой суматохе, ее могут тоже, убрать. Как я и сказал, если бы это был стандартный улей, скажем, два ульика стандартных, без проблем объединяются, я вам показывал через газетку, переставляешь все рамочки с пчелками, и прекрасно все они себя чувствуют, никакой драки нет, не нужно там, скажем, их высыпать и так далее. В общем, я думаю, это и так понятно. Сейчас допиваю кофеек и пойдем проверим еще, как они там себя чувствуют. Так, друзья, что ж, здесь осталось там немножко пчелок. В общем, они сейчас долетят. Здесь тоже все потихоньку припрашиваются, заходят. Вся эта процедура приблизительно заняла где-то от часа до полтора. То есть это плюс-минус там. Да и тем более я особо возле них не стоял. Сделал все и ушел. Там кофеек и так далее. Но, видите, это хорошо, когда они так машут. Они как бы паникуют и потихоньку заходят. Ну что ж, друзья, вот такая небольшая манипуляция сегодня была на пасеке. Я считаю, она прошла успешно. Завтра, послезавтра выпущу матку, и будет колода работать. С одной стороны, даже хорошо, что одна матка не облетелась, потому что тогда бы мне пришлось бы думать, куда девать этот маленький раек. Либо его вывозить в лес, нужно усилять. В общем, как бы лишние манипуляции, лишняя работа. А так, объединил, и опять колода в строю. Все, друзья, всем пока и до скорых встреч.